Замена масла в двигателе Mercedes 213. Для замены масла нам нужно открутить крышку картриджа масляного фильтра. Масло мы будем заливать Total Flash Ineo. Идеально подходит для этих двигателей. Масло подобрано по программе. Для замены масла нам нужно его слить. На дизельных двигателях стоят пробки пластиковые, многоразовые. Мы используем несколько раз. Откручивается пробка на несколько оборотов и сливается.